Привет, друзья! Снова мы на рыбалочке. Выехали опять на жерлицы. Используем последние шансы, крайние в этом году на льду. В одно и то же место приезжаем, потому что я был здесь вчера, мы были. Я здесь уверен во льду. Вот здесь это еще более-менее. На сегодня, я думаю, его хватит. Потому что уже дальше, видите, промоины, оно снежком еще сегодня присыпало. На улице мороза нету, 0. Думаю, на сегодня нам хватит. Вот здесь поставим в ряд жерлички. Будем наслаждаться процессом. А будет результат, будем наслаждаться еще больше. Пойду я сейчас сверлиться, выставимся вот здесь вот рядышком в ряд. И посмотрим, что нам приплывет сегодня. Ох и погодка сегодня. Ветер сдувает. Мы здесь стоим, такой закуточек, вроде так классно. Только что поставил жерлицы, 6 штук. И ставили, больше не ставили. 3 там поглубже, 3 помельче. Вот стоят локально. Потому что дальше я идти не хочу. Там он уже какие-то промоины, непонятно. Оно если приплывет, и здесь будет. Не айс. Или как? Наоборот, айс. Айс это же лед. Холодно, ветер такой, вроде минуса нету. Был бы минус, было вообще жесть, наверное. А так хорошо, солнышко вышло, вот смотрите, такое вроде раздувается. Время 10. Мы сегодня чуть попозже приехали, я с работы. Раньше не могли, может быть, смысла и нету было утром ехать, потому что жесть, снег такой валил. И ветер, порывы до 15 метров, до 20, такие хорошие. Вот здесь вот хорошо в этом месте. Тут тепло, ветра сильно нету, солнышко светит. Будем ждать поклевочки. Там вот вдалеке в углу стоят, тоже видим жерлицы, на память с утра стоит. Там все печально, там такое... снег метет кошмарный. Вообще классно. Суперовская погода. Это для нас она не очень, а для рыбы может быть и нормальная. Давление сегодня передавали, будет расти чуть-чуть. Может плохо повлиять на клев. Вот эта смена давления будет, не будет. Посмотрим. Дышим воздухом, смотрим на жерлицы. Прячемся от ветра и ждем рыбу. Рыбка. Ого, крутит как. Что у нас тут? Что-то есть. Ух ты, ничего себе. Что это, щучка, что ли? Не пойму. Только расставили. Минут Да. Сколько? 15, наверное, да? Щука. Ух ты. Тихо. Запуталась. Это Ой, еще неплохая. Смотри, какая. Пиявки. классная щучка. Пиявки, смотри, пиявки. Ай, пиявки. Глянь, она. Прикинь, она стоит в пиявках. Пиявки. Смотри, сколько пиявок. Ой, а на плавниках смотри, сколько. Да вот, смотри. Прям роется. Зверей сколько. Бедная, как же ты вот это вот, Аля? Стоит, видишь? Первая есть. Зачетная. Хорошая такая. Вот сколько их пиявок.
Ужас, пиявок целый рой. Друзья, мне это нравится. В такую ужасную погоду. Вообще-то мелкий стоял живчик тут на окуня, а клюнула щучка. Она такая маленькая, ну увесистая. Упитанная такая, да? Такое, плотненькая. Ага. Вон, видишь, как, смотри, он за ус. Ага. Так, ну, классно. Супер. Это хорошо. Это хорошо. Недалеко от берега. Закрыла. Друзья, только достали щучку, там еще сработка, там большой карась стоял. Только отнесли одну. Посмотрим. Вроде не вижу отсюда. Я не вижу. Я не вижу. Сейчас тут ветер начнется, поэтому будем, наверное, потихоньку. Ой. Так, пока стоит. Могло избить. Большой Могло карась. избить. Большой карась. Ладно. Ну какой ветер. Солнышко с тучками. Ветер порывистый, такой ужас. Буран целый. Стоим часик после последней поклевки, пока тишина. И, как вы заметили, я не ставлю сегодня звоночки, колокольчики, потому что стоят рядом в зоне видимости и слышимости вообще рядышком. Вот они. Смысла нету. Ветер дует. Решила я сегодня не заморачиваться, не ставил я звоночки. Это если бы там подальше где-то стояло, то смысл есть. А сейчас так видно и слышно хорошо. В общем, стоим. Погода такая изменчивая, то тучки что-то пошли, и то солнышко. Как это будет влиять на клев, не знаю, посмотрим. Пока стоит. С колокольчиком у нас снасть стоит, вот. Ловчий чемодан, сам ловит, колокольчик стоит. Пускай позвенит, если будет. Ну, там маленький такой живчик и блесенка, просто там плавает. И все. Ничего не вижу. Потом разберемся. Я не понимаю, что. Ну что, затянул. Тянул. Ну и вот наступил вечер. Заканчиваем нашу рыбалочку. Достояли уже до вечера.
Думали, может быть, вечерний выход. Чуда не произошло. Все-таки пиявки, эти грозди пиявок на щуке утренней, был показатель того, что стоит хищник, стоит. Ничего не изменилось к вечеру. Погода такая же мерзопакостная, ветер такой ужасный дул. Сейчас немножко стих. Все, будем собираться. Пока-пока. До новых встреч на новых рыбалках.